Котел лопат. Загрузочная камера. 15 килограмм, работает сутки. Электроника. Управляет котлом, турбиной и насосом. Есть декоративно красивая дверца. Чистка происходит. И вообще горение происходит в камере сгорания. Здесь чашечка, которую надо регулярно чистить. Дальше. Зольный узел. Чистка теплообменника происходит фактически вот таким образом, каждый раз после загрузки. И котел будет служить долго и счастливо. Переходим на заднюю часть. Здесь есть подача, обратка, кран слива, группа безопасности, питание котла, комнатный термостат, электронная плата, которая управляет котлом. В котле есть группа безопасности, в котле есть циркуляционный насос, в котле есть расширительный бак, что приравнивается его к двухконтурному котлу. Диаметр дымохода 80 сантиметров. Дымоход не надо тянуть выше козырька. Практически как у двухконтурного котла, что удешевляет процесс. Ему не нужна буферная емкость, ему не нужна куча агрегатов. За счет этого и компенсируется монтаж. Не дымит, не воняет. Можно ставить прямо в кухне, в жилые помещения. Сертифицирован в Украине. И внешний вид так, ничего, красиво. Вторая линейка лопата — это камин. Здесь также загрузочная камера около 15 килограмм. Если вытащить документус, горит тоже сутки на одной загрузке, в зависимости от условий. Здесь воздух циркулирует. Схема в принципе одинаковая. То же самое. Чашка. Также чистка. Высыпали в мусорку и все. Все обслуживание. Теплообменник находится здесь. Рекомендуется на даче обычно, где люди бывают редко и не хочется использовать водяное отопление, чтобы круглые сутки топится он только в момент приезда, уезда на дачу. Комнатный термостат тоже присутствует. Отключается, включается. Это дымоход, отсюда выбрасывает, отсюда всасывает воздух. Это питание котла. Вот комнатный термостат, это электроника. Компактно прячется для транспортировки, скорее всего. В принципе, все.